называется? Олеся, как ты улыбаешься? Как ты улыбаешься, Олеся? Сейчас потом. Дорогая, милая, добренькая, родненькая девочка Алисонька, поздравляем тебя от всей любящей души с твоим трехлетием. Желаем тебе только здоровья, радости и счастья в жизни. Крепко целуем бабушка Лиля, дедушка Миша. И вот, хотел я тебе пропеть песенку, которая не на твой мотив, правда, на другой. Но ты его простишь, да? Прощаешь его? А два последние строчки мне подпоете, ладно? Вот и хорошо. Твой день рождения славный наступил, душа поет и радость вся округа, ведь годиков исполнилось 3, как родилась ты, милая подруга. Ведь годиков исполнилось 3, как родилась ты, милая подруга. Ты просыпаешься не сразу на заре, но тут же есть играться, со мной садись, чего-то строишь и рисуешь папе, маме, мне. Сияешь всем улыбочкой Алисы, чего-то строишь и рисуешь папе, маме, мне. Сияешь всем улыбочкой Алисы, показывая свой нехитрый труд, порой оставляя много следа. Тебя гулять на улицу зову, и ты мне говоришь, идем же, деда. И гулять тебя на улицу зову, и ты мне говоришь, идем же, деда. Мы, взявшись за руки, гуляем хорошо. Вдруг солнышко лучами стало литься, я сердцем и молодею, и душой от пламенной улыбочки Алисы. Я сердцем молодею и душой от пламенной улыбочки Алисы. Ты в этот день, Алиса, ощутишь, он нежностью и сладостью напоен. Ты за столом, как взрослая, сидишь, и нам любить тебя безмерно стоит. Ты за столом, как взрослая, сидишь, и нам любить тебя безмерно стоит. Хочу, чтобы мой исполнился завет. Одна мечта на старости мне снится, пусть светит ярко много-много лет, как солнышко улыбочка Алисы. Пусть светит ярко много-много лет, как солнышко улыбочка Алисы. Что Бог здоровья, счастья в жизни дал, а ангел твой, любя, всегда лелеял. Наш золотник нам дорог, хоть и мал, он наш души и радостью осеял. Наш золотник нам дорог, хоть и мал, он наши души радостью усеял. Алечка, на тебя добрый. 3 годика. А не видится была. Возьмите, она дала другую настоящую. Это девушки открывать. Возьмите. Скажи спасибо. Она так стесняется от внимания. Ты была здорова. Будь здорова, Алечка. Нашей Алисе гип-гип. Ура! Гип-гип. Ура! Гип-гип. Дорогие друзья, сегодня очень хороший, красивый день. Сегодня празднуем первое, один годик нашему Иланчику. Сейчас была очень громкая музыка, много танцевали. Я перед этим, Наташа сказала красивый тост, возглашение. Топ-топ, по песне топ-топ, топает малыш. Я хотел продолжить детские песни, но немножко другую песню, которую вы тоже хорошо знаете. «Солнечный круг». Пожалуйста, если можно, подпевайте мне тоже. Давай. Славный денек, наш паренек, милый Иланчик родился. Радость и счастье всем он принес, море исполненный грез. Пусть улыбки сияют, пусть его поздравляют. Будет счастлива мама, папа, Лина, Элан. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика, общеукрепляющее, утром отрезвляющее, если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющее, утром ободряющее, если жив, пока еще гимнастика.
Если вы в своей квартире лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, что глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне, что глубокий до изнеможения. Необходим антракт. Очень вырос в целом мире. Ну, показывай внучку. Полиночка. А Полин? Она ведет сон. Ку-ку. Иди, посмотри на дядю. Ку-ку. Ну, дядя вон. Коля, что какая там? Смотри, игрушка какая. Смотри, какая игрушка. Полин. Смотри, посмотри. Посмотри. Ой, какая игрушка. Валюся, смотри, дядя, что делает. Видишь? Сейчас только пойдет коробку. Смотри, Полин, Полин. Пол. Девушка. Девушка. Вот, да? Залобалась такая. Упала, она подними еще. Ну, не все здесь падают. Лиля? На, зай. Птичечка летит. Скоро. Птичечка. На, просто, просто. Вон такая девушка. Девка серьезная. Да. Поднимай, Лиля, поднимай. Нет, она просто много очень народа, поэтому так. Упала, да? Жиль, конечно, она не будет так самая. Нет, иди сюда, мама. На маму? Да не, на папу. На папе, да. Конечно. Да. А это не похоже. Пойдешь, пойдешь. Ты говоришь, чем у нас расслед? Болечка. Дочь. Дочь. Моя ласточка такая, девочка. Оля, Оля. На бабу. Она испугалась. Держи, держи. На, зайка. Худей, худей, дед. Нечего сказать, правда? Дай мне, дай. Заходите, заходите. Дорогая Алечка, мы тебя любим, дедушки, бабушки, все близкие, родные, и мы желаем тебе только счастья. Только радости в жизни, успеха во всем. А сейчас от бабушек и дедушек, от всех присутствующих здесь, тебе песня. Thank you.
ты исполни родным всем совет, сохрани и любовь свою верность. А вот и ищешь тебе своего одного в толпе, а как это важно? Своего